Кодовый замок. 3 или 4? Или вообще 7? Забыл. Что забыл? Код на замке забыл. Теперь даже дневник не достать. А у меня там домашнее задание записано. Иногда нужно запомнить комбинацию из нескольких цифр или знаков. Например, чтобы открыть кодовый замок. Запоминай цифры в правильном порядке. 5, 7, 2. Нажимай на стрелки вверх и вниз, пока не наберешь правильную комбинацию замка. Вот так. Ты все понял или надо повторить? У тебя все получится. Смелее. И начали! 8, 1, 4. Молодец! 1, 0, 7, 9. Отлично! Девять, 2, 5, 8, 7. Правильно! Ты справился с заданием. Хочешь сыграть еще раз? Или выйти из игры?